Были бои, люди, многие впервые в боях были, ну, вели себя достойно. Ну, и мы не отступили, потому что, потому что на, на самом деле люди проявили себя так, как надо проявлять в бою. То, что я сказал, это уже можно смело в слово «милиционер» добавлять слово «солдат». Это, это не будет ни, ни грамма преувеличением, потому что это в боях заслужено, это слово. То есть они очень стойко выдержали эту тяжелую, эту тяжелую ротацию, она была однозначно самая сложная, наверное. Конечно, тяжело, но все-таки мы же не, не военнослужащие. И, и воевать нас ну, не учили на самом деле ведь. И то, что в руках оружие, это еще не значит, что ты умеешь им пользоваться на все сто процентов. Ну, вот опыт приобретался там со временем. Как бы. каждый, день, каждый день бой практически. И, ну и так, к концу, к концу этого времени люди стали солдатами. Повторюсь очень. Как вот эти вот вы дни, я так понимаю, что вы со 128 были да. вместе, да? да. Э, трудно даже было, я знаю, ходить за водой, добыть, э, это называлось, добыть воду, потому да. что под обстрелами, как вы выдержали этот период? Мы заняли позиции, здания, в котором мы находились в предыдущей нашей ротации, оно было разрушено полностью, артиллерия, жили в подвалах, укреплениях, там же, там же, там же. Это же здание было и нашей передовой, нашей линией обороны. Кроме того, несли службу совместно со 128-й на, блок, на блокпостах, которые тоже постоянно подвергались атакам. Ну, так и выжили. В вечернее время, когда смеркалась основная масса мероприятий проводила. Ездил за водой я, в это подразделение батальон, который находился с нами, ну, по подчинении которого мы находились оперативно. Ну, это уже вот. было опасно. Ну, все, да? все опасно, да. Первые четыре дня вообще бомбили прицельно прямо по нашему месторасположению. Пока мы, пока мы не сообразили, что к чему, и не поняли, что это огонь, прицельно, что, что, что есть корректировщик. Истории там интересные, я о них рассказывал уже долго. Рядом находилась зона. Сделали вывод, что там очень много зданий высотных на зоне, там трубы какие-то там подобное. Сделали вывод, что корректируют оттуда. В зоне там, вот я уже говорил, сейчас минут назад, что в зоне была установлена своеобразная там зэковская республика. Персонала не было, он удрал, естественно, поэтому зэки с целью выжить, они сам самоорганизовались тоже. Но, к сожалению, на первом этапе кто-то из них корректировал э, огонь по нам. Причем, ну, естественно, мы сделали вывод, что это так, так, так и есть. Поговорили с их руководителями, в кавычках. Через два дня они пришли и сказали, что одного из корректировщиков мы зарезали, можем принести друг, второго выгнали. Это Чернухинская какая-то. Да, да, Колония. колония они не да. сбежали да? оттуда, вот эти вот половины? Языка. Они не сбежали, уехали как так называемые блатные, а в среднем осталось там, они деваться некуда, они там жили. Да. Ну вот, вот, чтобы они, принцип их не было участия на, на чьей-то стороне, потому что они выживали сами. да, им главное потому что корректировщик их, который корректировал по нам, тоже он мешал им жить, потому что у них были проблемы с нами, были. поэтому. Потому что он тоже попадал. Конечно. Думать, ну, не столько попадал, сколько мы им пообещали, что если по нам еще одна мина попадет, то мы эту зону снесем с лица земли. И вместе, вместе с ними. Ну, вот так вопрос был решен. Понятно. Как вот, будет, кто будет искать пропавшего сотрудника? Как... Сейчас, сейчас будем, будем собирать. Мы, мы искали там, находились. Ну, поверьте, никаких учетов на самом деле нету. Я ну, думаю, хочется верить, я верю в то, что, в то, что с ним все нормально, потому что за, 3-4 дня до, вывода, до выхода нашего он был ранен и поступил в, мед, в медроту, которая находилась в Дебальце. И там дело в том, что сейчас найти какие-то учеты невозможно, их просто-напросто просто не было. Там была как перевалочная база, там то есть вот это перевязывали, первичная медицинская помощь, и потом их везли э, в Артемовск. А каким образом это происходило, с кем, ну мы пока, к сожалению, к сожалению пока не знаем. Думаю, что найдем. Что очень много хаоса. Поэтому вот сложности были большие в этом. У него же травма позвоночника. То есть могло такое быть даже, что транспортировать его. Ну, те подразделения, которые вывозили бойцов, понимали, что его и перевозили. Ну, на тот момент, как мне докладывали, перевозить его было можно. Просто связи не было вообще никакой в тот, момент. Ни с кем. Брала в одном месте, где-то на горе, там нужно было под обстрелом лазить, чтобы позвонить, это тоже было сложно. В тот, в тот момент, когда его увозили в медчасть, состояние было средней тяжести. То есть, ну, мы, мы надеялись, что все будет все будет нормально. Ну, вот опять же, все кто, все, все, кто выходил с нами, все вышли. Последнего раненого забрал я, когда ехал уже. Я знал, что все идут впереди, поэтому последнего забрал я, когда был, был, был еще не раненый. Хотя самому самому пришлось тоже выезжать на, на самоходной остановке артиллерийской. А что? что случилось с вашей машиной? Ее подбили, я просто оставить, она загорелась. Это, когда ехали. Это, Мы... это уже по, при выходе, да? Было? Да, как да, да. Было? да. Просто и нас на собой сторону обстреливали. Мы обстреливались, а, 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 стреляли в нас, мы стреляли в них. И попали машина, двинули, перебило, что потом она загорелась, пришлось выскакивать, брать документы, оружие и все, все остальное, кидать и выходить. После рядом там проходили тоже группы небольшие, проходила, я сказал, проходила группа на самоходных, установках, они приостановились, помогли огнем нам прикрыли, прикрыли и забросили нас на. На, на, на броню и на броне мы уже доехали с другими военными пожалуйста. да, да, да за, за, за сборные вообще на это на этих сау на которых мы выходили я после последние мы шли ехали собирали всех кто, кто стоял на земле кто своих такой вот, тот пример самоорганизации когда когда сами сами, сами помогали себе но ваши мальчишки, я так знаю, что их всего-то 50, доехали, человек 70 было, они тоже подобрали, Нет, человек 20. Да, да, часть, просто первая группа, о которой идет, идет речь, они во многом благодаря умению водителя Урала, они вырвались в числе первых, прошли. прошли. И, соответственно, тоже у них, кроме наших сотрудников, загружали всех, кто всех, кто, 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 терял транспорт, кто шел пешком, кто, кто был ранен. У них тоже машины, машины были переполнены, машина была переполнена. Они небольшой группой вырвались в числе первых есть... из раненых получилось только один, да? Что -то? Да. Пока один. пока не знаем, где, где, где он. Да. А, Со всех остальных просто... состояния стабильное, они, они идут на выздоровление. Ну то есть четыре еще, помимо да, этого, да, парни, да, еще четыре да, да, получили да, ранения, да. но это но такие, это -то, -то осколки, конечности, конечностей. Да, да, ну такие ранения серьезные, Серьезно? допустим вот последний, который я собирал, его сбило с брони и гранатометом тоже. Это, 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 так, ну... Просто он попал не в него, а попал где-то рядом естественно. Но это же, естественно. Это удар огромной силы. А он упал. Просто Его Сбило, ну да, конечно. Да. Ну, и с, с осколками посекло от, от, от гранат. То есть, получается, вы последним выходили? Одним из последних, последним, тоже громко будет сказано через еще. Просто одним из последних. По крайней мере, нашей колонии. Таких колоний, наверное, было несколько. И выходили мы все разными путями. Кто как смог сориентироваться, так и так и выходили. Кто какую карту нашел, кто какие там, как, еще какие-то ориентиры были, так, так и выходили. Когда вы получили приказ отходить? В вечернее время меня вызвал комбат и сказал, что принято такое решение, будем, будем собираться. Боялись, боялись, что будет паника, элементы ее. У нас на самом деле ситуация была сложная, но выдержали. Выдержали без паники, отошли организованно, по крайней мере, до того момента, когда, когда началась неразбериха. Отсутствие четкого руководства, к сожалению, было, прису было присутствующим. Это вот в некоторой степени внесло эти элементы, элементы беспорядка. Мы приехали сразу на второй день, она была критическая уже. То есть там местных было очень мало, они выходили из домов очень редко, потому что само, Чернухи Чернухино тоже наполовину разрушено. И состояние там, говорю, вся инфраструктура разрушена, и состояние самого села, это я же говорил, на грани гуманитарной катастрофы. Под ногами на дороге к зоне, к, нашей, к нашему лагерю валялись трупы, и никто не занимался ни уборкой, их не, ни... Также приходили местные, большое количество трупов находилось в домах, люди умирали. Ну, это зима, пока она еще пока не чувствуется. Что будет сейчас, там, я не знаю. Постоянно бы все Там про то, непонятно, чьи-то трупы были, и местных, и, и боевиков, видимо, и всех, всех подряд. Ну, своих-то, своих, -то, своих -то, там мы знаем, наших не было просто. И военные своих тоже собирали, собирали. поэтому в этом можно быть уверенным.